конец марта в этом году порадовал просто сказочной новогодней погодой. Снежок выпал пушистый, легкий, толщиной не меньше, чем 10 сантиметров. Топ, топ, топает малыш, с мамой по дорожке милый стриж. Маленькие ножки не спешат, только знай себе, твердят. Так и хочется запеть эту песенку, глядя, как наше лохматое чудо вышагивает по снегу. Доходило просто до смешного. Тоби приходил домой, как будто в белых сапогах. Вот смотрите, он поднимается сейчас по лестнице, какой красавец. Просто прелесть. Настоящие белые сапожки на ногах. Сейчас мы еще фотографии его посмотрим. Не забудьте подписаться. Иногда выкладываю что-то интересное. Всего доброго, спасибо за внимание.